Меня зовут Маринет. Я обычная девочка, живу самой обычной жизнью. Но кое-что обо мне не знает никто. Это моя тайна. Чудо вокруг, лишь оглянись, лишь присмотрись, не пропусти. Чудо вокруг, лишь обернись, дружба, любовь уже в пути. Чудо вокруг. У вас есть всего один день, чтобы придумать дизайн для предмета гардероба. Через 10 часов ваши работы будут представлены известнейшему модному дизайнеру Габриэлю Агресту, отцу нашего студента Эдриана Агреста. Да-да-да. И, кстати, Эдриан продемонстрирует работу победителя в очередной фотосессии. Удачи! Шляпы дерби? Шляпа дерби, шляпа дерби, шляпа дерби, шляпа дерби. У меня нет дизайнов для шляпы дерби. Есть цилиндры, кепки, даже шляпки с рожками. Нужна беретка? Да пожалуйста, сомбреро, но проблема. Но для дерби. Ну знаешь, а это и не важно, ведь я наверняка буду выглядеть неумехой на показе. Споткнусь о свою же шляпу, свалюсь на месье Агреста, у него будет перелом. И Эдриан меня возненавидит. Я никогда не стану известным модным дизайнером. Моя жизнь кошмар. И все это из-за шляпы дерби. Дай-ка свой блокнот, подруга. Тут должно быть что-то подходящее. Забудь, я девочка-катастрофа, и в итоге я все равно все испорчу. Ух ты, Аля, какие у тебя эскизы? А я и не знал, что у тебя талант. Спасибо, Эдриан, но это не мои эскизы. Это все работа моей подруги Маринет. Круто, правда? Ты очень талантлива, Маринет. С таким талантищем ты победишь. О, ну да, я все это сделала сама. Идти вверх? Или не идти? Точнее, спасибо. Не за что и удачи. Может, на следующей фотосессии я буду в твоей шляпе. В следующий раз просто расслабься. Но ты слышала? Он сказал, что ты можешь победить. Ты это слышала? Эдриану понравились эскизы Маринет. Конечно, слышала. Она выиграет конкурс, но уж нет. Когда Эдриан увидит мой эскиз, он убедит отца отдать победу мне. Обязательно, Хлоя. Ты прирожденная чемпионка. Твоя работа определенно затмит все остальные. Конечно. Мне необходимо лишь заполучить ее блокнот. До показа работы осталось 9 часов. Я побегу в мой тайный сквер вдохновения. До встречи. Я цела. Да, все хорошо. Пора найти следующую жертву, мои зловещие демоны. Поймать Леди Баг и Черного Кота. Их талисманы будут у меня. Как же, оказывается, сложно работать по заказу. Маринет, тебе удается спасать мир, а придумать дизайн шляпы это проще простого. Шляпа-торт. Не только вкусно, но и стильно. Хорошего дня, хорошего дня! Сегодня прекрасное утро. Эдгар, мой любимчик. Здорово! Удивительное выступление. А ну, кыш, глупые птицы! Сколько раз вам повторять, месье Рамье, голубей кормить нельзя! Это запрещено. Если все их будут кормить, они везде будут гадить. Но кто же будет кормить бедных голубей? Вас гоняют смотрители всех парков, месье Рамье. Вот и я сейчас вызову полицию. О, стоп! Это же я! Вон! Ужас, как же мне жалко этого бедолагу. Уникальный персонаж. Он прямо как человек-птица. Ему бы куртку из перьев, и тогда образ был бы готов. Куртка из перьев. Отличная идея, Тики. Бедный месье Рамье, какая несправедливость.
И легкая жертва для моего Акумы. Лети, маленький Акума, и вселись в него! Месье Голубь, я бражник. Не этот полицейский, ни смотрители парков не должны мешать вам заботиться о своих друзьях. Каким был бы Париж без голубей? Какими были бы голуби без вас? Вот это дерби. Спасибо, Тики. Мы такие умные! Мы? О, да, прости, ты такая умная, Хлоя. А когда мы будем делать шляпу? И портить ногти? Да ты что? Папа кому-нибудь за это заплатит. Ой, А что ты ищешь? Перышко! Я забыла взять голубиное перо для шляпы. На ней должно быть перо. Есть! Простите, месье полицейский. Ну давай! Чего стоим? Кого ждем? Уважаемые пассажиры, вам придется выйти из автобуса. Приносим извинения за доставленные неудобства. Это странно. Голуби заполнили Париж. Ситуация очень тревожная. Мэр города уверил, что власти уже принимают меры. Да, мне сообщают, что некто по имени месье Голубь хочет сделать заявление. О, ужасный день, несчастные парижане! Простите за неудобство, но теперь Париж принадлежит голубям! Мы нужны Парижу. Тики, давай!